Всем привет! Пришло то самое время года, когда так приятно закутаться в теплые пледы и пересматривать рождественские фильмы. И, конечно же, первый фильм, который приходит в голову, когда хочется окунуться в предновогоднюю атмосферу, это «Один дома». История маленького Кевина, которого забыли дома на рождественские праздники, никого не оставила равнодушным. Во многом благодаря обаянию Маколия Калкина, сыгравшего главную роль. Но как дальше сложилась судьба этого парнишки? Какие сюрпризы преподнесла ему жизнь? Смотрите видео до конца и все узнаете. Так же, как и герой фильма «Один дома», Маколей был из многодетной семьи. У него было 4 брата и 2 сестры. Родители немного могли им дать. Мать работала телефонисткой, а отец был бывшим актером Бродвея. Но так как с творчеством не срослось, оказался обычным неудачником. То ли для того, чтобы удовлетворить свои собственные творческие амбиции, то ли чтобы поправить материальное положение, отец Калкина без конца водил всех детей по различным кастингам, стараясь пропихнуть их в мир кино. И с одним из 7 ему все-таки улыбнулась удача. Уже в 4 года Маколей сыграл в театре, а в 5 появился в эпизодической роли в фильме «В полночный час». Правда, роль была настолько маленькая, что его даже не упомянули в титрах. Тем не менее, это было лишь первый шаг. Обаятельного мальчишку заприметили, и в 1989-м он сыграл свою первую главную роль в фильме «Дядюшка Бак». Но настоящая популярность обрушилась на Маколия после выхода на экраны замечательной семейной комедии «Один дома». Именно этот фильм до сих пор пересматривают каждый год в преддверии новогодних праздников во всех уголках земного шара. За роль Кевина он даже был номинирован на «Золотой глобус» за лучшую мужскую роль, а его гонорар составил $100 000. Только представьте себе, что чувствует 10-летний парнишка из бедной семьи, заработавший такие деньги и ставший знаменитым в один момент. Согласитесь, от такого и у взрослого может крышу сорвать, а у ребенка с неокрепшей психикой и подавно. Но Маколей устоял, возможно, благодаря большому количеству работы. В ту пору он был настолько востребован, что ему даже приходилось сниматься в 2 фильмах параллельно. Это очень большая нагрузка на ребенка его возраста. Но его папаша, почуяв деньги, не обращал на усталость сына никакого внимания и, будучи главным менеджером Маколия, не отказывался ни от одного предложения. Несмотря на то, что юный Калкин работал наравне со взрослыми, ему завидовали все мальчишки его возраста. Казалось, у него есть все – популярность, любовь зрителя и огромные деньги. Многие считали, что он, подобно своему герою из фильма «Богатенький Ричи», буквально купается в роскоши и не имеет никаких проблем. А какие связи появились у этого мальца? Одна только дружба с Майклом Джексоном чего стоит. В 1991 году Калкин снялся в его клипе «Black or White», после чего, как рассказал Маколей, он мог спокойно прийти к нему в гости в любой момент и беседовать о всякой всячине. Кстати говоря, несмотря на все грехи, приписываемые Джексону, Калкин утверждает, что ничего странного в поведении звезды ни разу не заметил. Просто Джексон всегда оставался молод душой, и энергия Маколия, бьющая через край, ему очень импонировала, поэтому они стали настоящими приятелями. Но в каждой бочке меда всегда найдется ложка дегтя. Первым большим ударом для Калкина стал развод родителей. Многим детям приходится пережить подобную травму, но если в других случаях родители никак не могут разделить собственный капитал, то тут судебные тяжбы велись за немалое состояние, заработанное самим Маколием. Мать выиграла суд, но в результате всех этих разбирательств у юного Калкина испортились отношения с обоими родителями. В 17 лет он поспешил жениться на актрисе Рэйчел Майнер, с которой вместе учился в профессиональной школе. Но спустя 1,5 года этот брак развалился и началась черная полоса в жизни Калкина. До конца непонятно, то ли отец загубил карьеру сына, требуя миллионные гонорары, то ли просто с возрастом Калкин утратил свое актерское обаяние, но «Богатенький Ричи» стал его последней детской работой. С 13-летнего возраста Калкина перестали звать на съемки. Первой работой после долгого периода застоя стала роль в фильме «Клубная мания». Так совпало, что это случилось как раз после развода с женой, и образ жизни героя фильма очень перекликался с его собственным. Маколей также искал утешения в клубных тусовках и обзавелся множеством вредных привычек.
Несмотря на то, что его игра в фильме «Клубная мания» получила положительную оценку критиков, о прежней славе не могло быть и речи. Быстро распространившиеся слухи о разгульном образе жизни Макколия заставили многих поставить на нем крест. А когда в 2008 году его старшая сестра Дакота попала под колеса автомобиля, это стало таким ударом для Калкина, что казалось, это окончательно его сломает. Но несмотря на то, что многие считали Калкина неудачником, который в свое время слишком высоко взлетел, все же был повод ему завидовать. На протяжении 8 лет у него был роман с одной из самых желанных женщин Голливуда – Милой Кунис. Правда, об этой паре в СМИ заговорили лишь тогда, когда дело уже дошло до расставания. Несмотря на то, что пресса обожает смаковать подробности личной жизни звезд, Калкину и Кунис удавалось достаточно долго скрывать свои отношения. Когда они расстались, Макколию было почти 30. По словам Милы, они буквально выросли вместе, и он всегда был для нее опорой. Но она знала, что этот человек не создан для брака. Кунис с головой окунулась в новый роман с Эштоном Кутчером. И теперь пара уже растит 2 малышей. Что же касается Калкина, его дела обстояли гораздо хуже, как в личной жизни, так и в карьере. После разрыва с Милой Калкин создал свою пародийную рок-группу The Pizza Underground. Но их выступления освистывали, зрители кидали в музыкантов банки из-под пива, поэтому группа долго не просуществовала. Тогда Калкин решил навсегда завязать с творчеством и стал администратором музыкальных групп. В одном из интервью Макколи признался, что такая жизнь его вполне устраивает. Ему нравится приносить пользу, чувствовать, что он помогает другим. Хотя Калкин признается, что былая слава до сих пор позволяет ему пользоваться некоторыми бонусами. Многие его узнают, и, например, в ресторане ему часто делают скидку. Когда 38-летний актер появился на церемонии вручения награды American Music Awards, всем стало понятно – его жизнь наладилась. Калкин был улыбчив и радостен, прекрасно выглядел, а главное, он поборол свою зависимость и избавился от всех вредных привычек, кроме курения сигарет. Все это очень обрадовало поклонников Калкина, особенно если учесть тот факт, что пресса уже даже похоронила актера, разместив в 2014 году фейковое сообщение о его смерти. Макколи зарегистрировался в Инстаграм, и теперь его поклонники могут следить за его жизнью в соцсетях. Как видите, пережив взлеты и падения, Калкину удалось стать хозяином своей судьбы и не пустить жизнь под откос. И это достойно уважения. Ставь лайк, если любишь «Один дома», и подписывайся на канал, чтобы узнать еще больше.